ты сказал, ты ведь сильная, ты не заплачешь. Ты сказал, ты ведь гордая, ты не придешь. И оставил метаться, слепой среди зрячих, и не знающий точно, где правда, где ложь. Ты оставил меня благородно жестоко, предоставив мне выбор направо уйти. И свобода моя, заключение без срока. Ты пустил меня в жизнь и отрезал пути. Ты ни капли не лгал. Но оттого еще хуже. Оттого и острее осознание тебя. Не пробрал мой огонь твою серую стужу. Слишком мало минут мы прожили, любя. И решали вопрос слишком трезво для страсти, рассуждая о жизни излишне умно. Мы могли бы создать идеальное счастье, если б снова не это коварное «но». Ты не стал мне любовью, не сделался другом. Ты остался таким идеальным никем. Нам воздастся отдельно, по нашим заслугам. Только встретились мы так случайно. Зачем? И никчемный вопрос. Быть могло ли иначе? И не стоит из этого делать беду. Да, ты прав. Я ведь сильная. А что же я плачу? От того, что я гордая. И не приду.